каждый из вас здоров, но совместных детей вы иметь не можете. Выпьешь со мной бокальчик? Спасибо, что приехал. Я вообще не помню, что было той ночью. Вика беременна от меня. Ненавижу! Сквозь слезы и к счастью. Ну как ты? Поехали домой. Я люблю тебя очень давно. Идеальное решение. Домашний главный женский.